Беру. Да? Так, хочешь купить? Да, такой надо. Как-то море рядом. Пусть сидишь. Такой есть? Ладно. Bunu ikiye de katlayabiliyorsunuz bir şekilde. Gördünüz ya. Şöyle de büyüğüne bakalım. En büyüğüne bakayım. Ortaya ama. Reis bir de ortaya bakalım. Ortaya. En büyüğüne gerek yok. Tamam. Abla bunlar 20 lira 15 lira. Besinlerden kaldığı için. Besinlerden mi çekeceksin? Oo. Ben hadi balık takıyorum. Besinlerden kaldığı için böyle fiyatlar. Yok yok. Allah aşkına. Sizde mi düştü? Marketinizin fiyatları güzel. Вот шортами, да, точно. Yani Öyle bir şey yok. Onun farkındayım. bunu bile çok bulan var, az bulan var, ne bileyim. Это больше. Как хочешь. Не будешь у вас лежала? Мы все равно уезжаем, я не понимаю, зачем. Мы сегодня... Точно уезжаем? Да. Не будем? А? Не будем там? 75? Burada lastik yok, sadece şey var. Aa. Bu güzel. O. İsrail bayrağı var. Adidas. Aa. Adidas. Маленький. 50 TL стоит. О. Сегодня. Kırmızı istiyor. Olur mu kırmızı? Yeşil mi? Bu Yeşil çok mi güzel. Tamam, onu alalım. Beden. Beden bilmiyor ki. Yazmıyor ki beden. Aa, burada var. Bak, Burada var, bak. sarı. Sarı. O bu güzel. Bu. Köpek mi? Bir olan. Böyle olur. Aa. Küçük. Küçük. Evet. Шлепочки всякие. Все уже такое, знаете, прям. Бюро вот такие себе шлепки купил, потому что он свои где-то забыл, потерял. Ну вот 30 TL. Но они тут уже лет 10 висят. Конечно. Пока Бирол относит водичку, я тут иду посмотреть, что интересного есть. У меня, девчонки, вот на таком мы покупали пару раз и не получалось почему-то. Падали постоянно. Это, наверное, для совсем грудных. Ну, маленьких вообще. Ой, шляпки всякие. Сейчас Бирол придет. Посмотрим, что здесь. Вот, видите? Здесь можно снять. Ну, тут все, в принципе. Пансионы всякие, просто отдельно. Квартирки. Такие мне нравятся очень домики, вообще классные. Прелесть возле моря. А вон идет Бирол уже. Хайер. İki maviydi herhalde. Mavi beyaz. Bunu mu? Ага. Bu sana olur mu? Да я знаю, что мне нельзя так, чтобы полоски были, но мне так нравится. Olur mu diyorum sana. Улур, Наден Алмаз. XXXXXXXX. А, ну вот еще есть, смотри. Она побольше, что ли? О, вот еще есть. Каким-то тигром. Не, я просто говорю красиво, с тигром. Посмотри. Babaanneler gibi oldu. Да, еще, конечно, мне шляпы не хватает. Тебе вообще идет. Да? Да.
Не, кепки это мое однозначно. Но я купила кое-что другое, я вам потом покажу, вы обалдеете. Какой у меня будет прикид. В общем, веселюсь. Развлекаюсь. Не, кепка мне очень хорошо, да, вот это? Только побольше надо размером. На, потом. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Чуть не упал. Ой, блин. Разве тут можно разгонять? Разгонять. Мы здесь были, я вам показывала видео. Мы здесь гуляли. На другой стороне наш пляж, где мы сейчас отдыхаем. Здесь вон парк. Все, что хочешь и не хочешь. Terlikleri unuttunuz abla. Bir tane poşet almamız lazım. Я морячок. Как вам мой образ моряцкий? Прикольно, правда? Штаны широкие, все как надо. Настоящие. Сразу видно на отдыхе, возле моря. Даже шлепочки, смотрите. Мы уже начали уходить, нам говорят, может, шлепки другие тоже возьмете. Я говорю, да не надо. Друг говорит, давай. Вот такие Гавайи тут написано. Так что не халям-балям. Пишите, как вам. Я в таком образе, нравится? Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Это я была маленькая, обожала эту песню. Постоянно хотя ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ну это Бюро мне говорит, давай. А я думаю, а чё бы и нет. Отдыхать так отдыхать. Сегодня просто убийственная жара. Вообще, вот мы приехали, было так более-менее нормально. На следующий день тоже вообще нормально. И только я сказала про то, что вообще классная погода, не жарко, супер, и началась жара. И вот уже второй день, после того, как я сказала, ужаснейшее жарище. Хотя я не загорала вообще, я только купалась, потом сразу убегала. То есть я не лежала, ничего. Ну, в море, понятно, тоже подзагораешь, но я мазалась кремом, все, и все равно у меня вся спина, плечи горят синим пламенем. Девчонки, все нормально, я их вообще там на 10 слоев мажу, только у Альбиночки тут все равно чуть-чуть это. Хотя мажу, она еще орет, ей не нравится. Она, ай, ай. Все, так, тоже сейчас пойдем купаться. Море, наверное, сегодня вообще кипяточек. Baba burada mı? Bu yavru mu? Ha yavru. Sizin canınıza kurban. Allah. Allah'ın büyük şeysi o da işte. Güzeller. Güzel. Her şeyi nasıl? Стоит звезда. Огуречек грызет. Приятного аппетита. Бюро, ты пошел забрать ее или... Классно, да? Не. У меня спина аж сильно болит. Хаир? Нельзя? Только папе можно? Классно, да, гамак? У нас тоже есть гамак? Пап, кто кого укачивает спать? Ля-ля-ля. А? Ana mini я думаю. Ага, она такая ля-ля-ля. Efendim. У меня сломался кабель.
Ой, ты моя зайчка. Это, я сегодня целый день пытаюсь зарядить телефон, он по чуть-чуть что-то заряжается. В общем, сколько... Сейчас, солнышко, сколько... Ой, машина мигает. Сколько пользуюсь, вообще не ломался ничего, я очень аккуратная. А здесь они что-то накрутили, навертели. Ну сюда. Нет, конечно, подожди, ты в туалет хочешь? В туалет хочешь? Иди скажи папе, вон и Раде, и папе. Я посуду пришла мыть. У нас у Енге солнечный удар случился, в общем, ей очень плохо. Иди бумажку возьми. А? Я знаю, папе скажи. Господи. И Радочка решила помыть. Подсохли волосики? Да. Надо сейчас... Нужно сначала, чтобы туда вода набросила, вот так хотела. Хорошо. Давай мой. Я побежала тогда. Разберусь с Эджелин. И приду тебе помогу, ладно? Давай, моя хорошая.